длительной паузы. Да, залоснился пиджак и заплакал штаны. Но для тебя все равно этот самый Мюнхгаузен. Тот, что однажды буквально свалился с луны. Тот, что дарил тебе небо с попутными ядрами. Тот, что не смог напоить половинку коня. Видевший правду всегда за любыми неправдами. Тот, что похож на еще молодого меня. Закатывать станем пиры. В нашей хрущевке поселятся дети, проказники. И треуголки примерят они для игры. Им для охоты годятся вишневые косточки. Им на медведя ходить вообще без ружья. Дети ворона примерят костюмы с иголочки. Или камзолы весьма дорогого шитья. Марта, родная, не плачь, из болота вытаскивал. Я сам себя за косицу одной рукой. Что ж ты смотришь опять на меня так неласково? Мне еще рано, не рано еще на покой. Ждет Гибралтар меня, Турция, Англия, Арктика. Море подземное, царство небесное ввысь. Подвига ради нужна ежедневная практика. Только дождись меня, Март, ты только дождись. Да, конечно, мой милый, я помню твое расписание. Да, конечно, лети и к Сократу зайди, не забудь расставлять запятые. Особое нужно призвание. Ну а детям барона на ужин поесть что-нибудь. Так что мне полконя, шашлыки, заливной фарш еще. Холодильник поможет устроить уютный наш тыл. А с вишневой приправой олень пахнет так одуревающе. Да, смотрю, как одет, чтоб верхом на ядре не простыл. В нашем замке стоит фамильном, чтоб похотой тяжкой выстрадан. Я смеюсь и танцую, и крашу, и плитку кладу. Снова дети, как они, проказники, все, что не зрелую, выгрызли. Я варенье закрою поменьше, чем в прошлом году. Раскручусь, посажу и полью, золотаю и выглажу. Будет угол обойный, не клеенный, меньше мысол. Раскрою и наметаю, заштопаю, склею и вырежу. И немного шитья дорогого возьму на консоль. Ох, чудные времена в Бенвердере Южной Саксонии. Ищут правду и снова ее не находят мужи. А косица уже не такое крутое подспорье, чтобы к людям тянуть из болота развесистые лжи. Будут минут, годы, столетия, слова обкатают в предания.
будет новый полет прямо к ангелам высших стихий. Я люблю и дождусь за любой чертой, не расстанусь.